Нет, подождите, давайте же вы предоставите, ознакомите меня с моим нарушением. Но я же не то, что там, как положено, правильно? Так а как вы решили, что я виноват? Потому что я уверен, что я уверен в том, что мы допустим, я пишу, регистратор, я знаю, что на нем... Так а если я уверен, что вы, допустим, маньяк? Ну, у вас же прибор есть мужской, может, вы маньяк? Ну, надо же как-то доказать это все. Ну, я согласен с вами, я ж ни о чего... Я, например, не знаю, я не уверен, я ничего не могу сказать. Предоставляйте, и погнали по процедуре. Вы знаете, если вам показать видеозапись телефона вы будете оказать, Ну правильно, телефон, да, я ж в этом не виноват. Если да. Траншета, показать, показать. Скажите, это же не мои трудности, да правильно? Поэтому, будь, ну, ознакомливайте, будем оформляться. Я отменю заказ. Все, я заказик отменил. Ознакомливайте, я в процессе рассмотрения дела предоставлю вам документы и все как полагается. Нет, сначала вы мне предоставьте фото фиксацию. 35 32 основание. Все, ознакомливайте. Основа... Все, ознакомливайте. Да, я знаю, ознакомливайте. Сначала вы мне должны показать мое нарушение. Я вас чую, я хорошо знаю КОАП. Я... Желаете? Основания. основания, основания, основания. Я говорю основания, я ни от чего не отказываюсь, основания, основания. основания. Я вообще-ка, я ни от чего не ведмываюсь, но мне потребно основания На основании чего? А я не знаю, кто вы. Я, нічого не я представився, повідомив вам причини вашого зупинення. Так, посвідчення не показали. Так я не повинен, допоки ви його не запитаєте. Як это не повинен? Ну, так. ну, ну і зачем і ви і... самі себе перекручуєте? Там у вас і... написано при будь-якому обращенні к гражданам і гражданам к вам, ви об'язані представити. Представитесь. Представитись, так. Це є на відеозаписі. Не плутайте. Представитися, надати посвідчення. Це різні речі. Это, как, я то, я с вами сгоден, все. Починаем розгляд справы, ознаемлю ну, им с доказами, и я в процессе справы надаю вам свои данные. Не, так не работает, там так не написано. Я сто раз читал, миллион раз читал. И в суде был по этому поводу, я знаю, как это работает. Да, я знаю, как это работает. Вы простите, я знаю, как это работает. вам раз. Хорошо, я перечитаю дома. Ну потому что я знаю, как это работает. Все, вы мне вы мне несете доказательства, Если я нарушил, выписывайте штрафы, я поехал. Ну я ж тут при чем, простите меня, я же не выдаю вам эти... Ну я же не министр внутренних дел, еще кто-то там, что-то там. Я так а вы, если уважаете, что мои идеи уже то типа, Хорошо, это... если вы уважаете, что мои идеи противоправны, так уж обращайтесь в суд. Ну вы же так ставите позицию. Я, короче, тебя нахлобучу. Вы говорите, независимо ни от чего. Если тебе не нравится, иди в суд. Делать нечего мне по судам ходить. Я от процедуры не отказываюсь. Просто в все по процедуре. повинен піти, але він не дає. Але... Да. Да, да. Я... Бо, бачите, як це працює. Я б з вами, чесно кажучи, спілкувався. Дуже... Я б тож, ви дуже ви дуже, ви дуже... файний інспектор, так. я вам скажу, ви дуже добрий. Ну, от я вам кажу, від душі. Але це не моя провина, що ось отак можна. от вас.

я буду внимательнее. Ну, Смотри, вот этот кусочек видео, в котором да, ты сейчас сказал, я выложу в ТикТок и отмечу тебя, да, что да, ты да, адекватный, да, нормальный инспектор, кое-редкий. Спасибо вам огромное. Спасибо большое. большое.